Мой брат, когда хочет чихнуть, перед вдохом и выдохом успевает как-то сказать «Максат, мал». Чихает, потом говорит «правду сказал», раз это. Слушайте, в детстве очень любил с ними телек смотреть, потому что они шарят за фильмы, они смотрят всегда интересное. Но если бы по телеку показали какое-то ужасно омерзительное существо или обезьяну, то это по-любому я для них. И им не лень, они могут на паузу поставить такие... Это же ты, Иван! Ты как в Голливуд попал, братишка? Я, по их мнению, в мире животных только про меня сюжет снимают.